Шановні колеги, доброго вечора, шановні вболівальники. Хочеться спершу вас поздоровити з відновленням чемпіонату України. Хочеться вас привітати на нашій традиційній післямачовій прес-конференції. За традицією, першим до нас завітав головний тренер, гостей Сергій Георгійович Жицький. Ну, перше запитання я дозволю собі задати. Прокоментуйте, будь ласка, гру, яка щойно завершилася по гарячим слідам, так би мовити. Знаєте, по гарячим сюдам то можна, не найліпше, що можна робити, але так як складалася гра по факту, то гра йшла до забитого м'яча. Я вважаю, була якась у нас перевага, були добрі емоції. Але після забитого м'яча взагалі-то так сталося, що команда ну не то, що не зібралася, але... Не могла продовжувати в тому ж ритмі і в, тому же, в той ж ігровій манері. Зразу е, вкинулись е, забити гол з тим, щоб відігратися, але сталося так, як сталося. І ті заміни, що були, вони не привели, на жаль, до поліпшення. Знаєте, психологічно не просто пропустити м'яч проти вітру, а тоді е, другий тайм грати е, е, за вітром ми пропустили. А тоді грати проти вітру другий тайм навала і сталося те, що сталося. Так що, але ті, ті моменти були, які там були до, до, до забитого, треба було хоч би один реалізувати. Ну, Якби, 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 якби. Сталося так, як сталося. Так, будь ласка, панове, ваше запитання? А, так, Костя, будь ласка. Скоріше, запитання дещо не ігрове. Скажіть, будь ласка, от, е, як може вплинути на долю команди те, що ви зараз займаєте останнє місце і чи ви працюєте з прицілом на різні? Знаєте, ми все. Роз... Так, щоб на гравців це не впливало. Але чи вдається нам, ну третя поспіль гра і 1-0 на виїзді, 1-0 на виїзді, і 2-0, якщо можна так сказати, вдома, але там були такі складні умови, я не хотів би то казати. Я думаю, що впливає. Всі ж живі люди, якби їх налаштовували, але ну, живі люди. Нікого то всі знають, що ми там... Ну, по ряду причин не зможемо виступити дуже вдало, дуже дуже. Але ми ставимо цілі перед кожною грою максимально зреалізувати свої можливості і здібності. Щось здається, щось ні. Але я думаю, що воно яксь ви маєте рацію задушити таке питання. До нашої прес-конференції долучився головний тренер ПФК Арсенал Київщина, Микола Вікторович. Литвин. Микола Олександрович, ну, по-перше, дозвольте привітати вас з такою бажаною, з такою довгоочікуваною, з такою, ну, вкрай просто потрібною перемогою для нас. І перше запитання, прокоментуйте, будь ласка, ту гру, яка от щойно завершилася. Ну, по гарячому сложно давати, э, какую-то коментувати. Как, э, добились, наконец-то, наконец-то, 8 игр к ряду проиграли, наконец-то выиграли. И э, непроизвольно ребята это понимали, чувствовали. И... Я не скажу, не скажу, что игра удалась где-то фрагментами в первом тайме, где-то получалось. А второй тайм абсолютно не получился. Но я все равно благодарен ребятам за тот характер, которого нам не хватало. Они все равно молодцы, не получалось, старались, бились, ошибались. Но хотелось бы что еще добавить, что в какой-то мере, ну не в какой-то, а очень... Меня огорчил второй тайм. Почему? Потому что мы в подготовительный период сыграли 16 с Херсоном 16 игр, по-моему, 17 уже. И вот такой игры, как во втором тайме, я, я не видел. Мы не играли так. Вот почему? Мне сложно сказать. Я понимаю, что ввел двух новых игроков. Я почему говорю двух новых? Потому что. Маринчук долго болел и Катрюк пропускал, вышел в позицию и э, если Маринчук приносил пользу, да, нет, все они приносили пользу, я я извиняюсь перед ребятами заранее, да, но они могут намного больше, да, чем они сегодня показали. И то, что даже э, меня поразило, опять таки меня поразило, я повторяюсь, то, что мы сегодня играли только левым флангом, э, как мне как я вижу, как я понимаю, да, у нас скоростные ребята, молодые скоростные ребята, и скорость надо проявлять при амплитуде, при резком развороте атаки с одного фланга на другой, то, что я от них требую. Я сегодня этого не увидел. Меня это очень огорчает, хотя, опять-таки, я игру комментирую, да? у меня уже пошел разбор игры. Но я этого не увидел. Вот мы в Черкасах со всеми, вот наш был козырь, Козырь, то, что мы от них требуем, мы делали. Мы резкий разворот фланга на фланг и побежали. Резкий разворот фланга на фланг и побежали. Сегодня мы как уперлись в один фланг. Не буду называть фамилии, будем разбираться. Да? Но я просто поражался. Если уже весь стадион видел, что мы играем одним флангом. Претензии есть и ко всем. Но то, что проявили, это характер сегодня. Жить ребятам спасибо еще раз. Как вам новая арена, на которой вы сегодня впервые проводите официальную встречу? Что задовольняет? Ну, это новая, новая арена, да, получается, да, как бы фартовая, счастливая, я извиняюсь, прихожу, да перехожу, да, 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 счастливая, Бог, да. но мы здесь тренируемся, нас, к нам здесь хорошо относятся, uh, я правильно говорю, да? Да, конечно. <св> Это наше поле, да, понятно, хотелось бы, чтобы оно было больше, хотелось бы, хотелось бы, хотелось бы, но маем то, что и э, ну, хорошее сооружение супер для города, когда в любое время э, года, да, можно выйти и играть в футбол, скажем так. Так, пожалуйста, по номеру. Поле штучное, это перевал для Арсенала, или недорезь? Вы знаете, э, я предпочитаю играть на зеленом поле. Но поскольку мы всю зиму сидим на искусственном поле, да, играли турниры, тренировались, вышли перед Херсоном на три дня, на четыре дня. Спасибо, кстати, ребятам, которые нам позволили тренироваться мелиорация, да, мелиорация, селекционная станция. станция, да, Костя, Саша нас спустили бесплатно, ребята тренируются, я, я удивился, да, спасибо им, но мы все равно не нашли того, что надо, да. я извиняюсь, Костя, я как бы, да, издалека начинаю, и мы сидим на штучном поле всю зиму, нам надо выходить на землю, ну, на, на газон, ну, этого нету, знаете, что такое искусственное поле, это... Минус 10% брака. Ребята, каждый по-своему реагирует а, вот, на а, искусственное поле. Если у кого-то а, это выходка в охотку удовольствие, да, то для кого-то это проблема. На траве они выглядят намного лучше, да, чем а, на искусственном. И наоборот, они тренируются, играют на искусственном. Мы, мы там с ними играли. Опять-таки подготовительный период, мы мало тренировались, мы очень много играли. Где-то есть плюс, где-то есть минус. Что-то нашли, что-то потеряли. Но, еще раз повторяюсь, ну, наверное, на сегодняшний день мы были в равных условиях.